Всем привет! Всем привет из Германии! Погода у нас сегодня не очень-то солнечная и ясная. Даже накрапывал дождик, но несмотря на это, настроение у меня хорошее, потому что сегодня я пеку Пасхи. В прошедшее воскресенье была Пасха в Германии. В это воскресенье наша Пасха. И скажу честно, я очень долго не решалась печь Пасхи. Думала, у меня не получится, не получится такие красивые. Но лет 10 уже выпекаю, все получается. И какие еще красивые. Так что сегодня заложила даже двойную порцию. В описании под видео оставлю рецепт для одной порции, а я заложила две, потому что хочу очень многих угостить и уверена, что они у меня получатся. Я приготовила муку, сахар, молоко, яйца, соль, сливочное масло, дрожжи, ванильный сахар. Это то, что мне потребуется для теста, цукаты. У меня сегодня изюм, Чернослив, курага и еще вот готовые апельсиновые цукаты. И для сахарной глазури потребуется вода, желатин и сахарная пудра. Все, ставлю опару. Опара у меня очень хорошо подошла. Муку я уже приготовила. Разделила яйца на желтки и белки. Желтки сейчас сахаром забью а белки просто в пышную пену. Сейчас в муке делаю углубление и к муке добавляю опару, которая очень хорошо подошла, белки, взбитые просто в пышную пену, это желтки, взбитые с сахаром и остывшее сливочное масло, да, и еще ванильный сахар. Все, добавляю в кастрюлю муку и замешиваю тесто. Тесто я уже и замесила, и оно у меня уже подошло хорошо. Вот здесь у меня это самая большая, самая большая и самая высокая кастрюля. Думала, что тесто через край будет, но вот хорошо получилось. Мелко порезала курагу, чернослив. Сейчас эти сухофрукты добавляю в тесто, хорошо перемешиваю, чтобы тесто было однородным с этими сухофруктами. Тесто получилось вот такое у меня желтое, красивое очень много добавила сухофруктов. Даже в граммах вам не могу сказать сколько. Ну, грамм 300 может быть, даже больше. Вот их видно, сколько тут их. И апельсиновые цукаты, и изюмы, чернослив, и абрикосы. Все, раскладываю по формочкам. А вот вопрос с формочками очень даже интересный. Вот здесь таких бумажных формочек нет, конечно же. И вот эти вот четыре штучки бумажные формочки мне привезла Аня из Украины. Аня, спасибо тебе большое. Но мне их мало, будет мало. Поэтому что я делаю? Я покупала вот такие красивые э, металлические баночки коробочки. Вот эту я покупала к Новому году. А вот такую вот красивую купила к Пасхе. На немецкую Пасху сделала себе подарок. И девочки из курсов мне сказали, что в таких формах вполне можно даже выпекать Пасхи. Ну, то, что можно, я, может быть, и не стала бы сомневаться. Но меня интересует, как будет выглядеть внешняя поверхность этой баночки после того, как здесь будут выпекаться паски. Они мне сказали, что тоже ничего не должно поменяться, все будет хорошо. Так что проверяем вот такие формы. Еще нашла у себя вот такую кружку металлическую, тоже ее выстелила пергаментной бумагой. И мне еще сказали, что можно и в таких кружках, в таких кружках тоже выпекать паски. Эта кружка мне тоже дорого, мы ее привезли кружка до да, привезли ее со львова ну вот тоже выстелила бумагой пергаментной буду пробовать вот сейчас буду заполнять посмотрю посмотрю сколько форм у меня получится заполнить как у меня чудесненько все получилось прям не могу нарадоваться я заполнила 4 бумажные формочки: вот эту металлическую кружку. Кружку вот такую керамическую и э, металлическую вот эту коробочку, баночку. И у меня как раз все тесто ушло. На, заполнила на одну треть, ну, может быть, чуть больше, потому что надо было уже все тесто выложить. И уже на радостях духовку включила, но вспомнила, что надо еще немножко подождать. Пусть еще формочки тесто подойдет. паски из духовки я достала. Посмотрите, какие шапки над формами. Ой, какая красота! И хотела вытащить пораньше, потому что подрумянилась пораньше. Но когда протыкала, шпажка не была сухая. Вот сейчас вот она сухая. А тогда нет. В общем, в духовке у меня паски были 45 минут. Вот такая красота! Сама не могу нарадоваться, как это они такими красивыми получились. Все, сейчас готовлю. Готовлю глазурь. Колокола бьют, слышно? готовлю сахарную глазурь. Желатин залила водой, чтобы он немножко набух. В кастрюлю положила сахарную пудру. Сейчас добавляю воду, размешиваю и на огонь до полного растворения сахарной пудры. Желатин переложила в большую форму, где буду взбивать. Готовить сахарную глазурь. Сахарная пудра растаяла. Сейчас еще чуть-чуть соединяю с желатином и взбиваю в течение 5 минут миксером. Сахарная глазурь готова. Паски все переложила на тарелочки. Достала посыпушки, какие у меня есть, и цветные, и однотонные белые, серые и блестящий его там есть. Все, творческий процесс продолжается. Весь стол у меня в посыпушках. Сама души наелась сахарной глазури. Но зато какая красота у меня получилась. Просто не сказать словами. Мне нравится эта сахарная глазурь. Она Легка в приготовлении, хорошо наносится, и потом, когда будем резать паски, она не крошится. Вот такие красивые паски у меня получились. Всех поздравляю с праздником. Всего доброго. Пока.